Добрый день, дорогая церковь, посольство Божие. Сегодня я хочу рассказать вам случай уникальный, который произошел со мной. Это, правда, давненько было. Я ехала на работу в двухсалонном Икарусе. В народе гармошка говорили. Заполнен был первый салон, а второй был наполовину. Я вошла и стала на заднюю площадку автобуса. Мы ехали, это была зима, минут 10 ехали нормально, но когда стали подниматься, там возвышенность возле педучилища небольшая, наш Икарус поехал вниз. Все начали кричать, в общем, шуметь. Я смотрю в окно и помолилась. Я тогда Бога мало знала, ходила в православие, помолилась. Я говорю: Господи, спаси нас всех, о Господи, помоги. И что ж вы думаете, возле клуба ДК стоит такой огромный дуб, большой-большой. И как раз этот Икарус врезается в этот дуб, и вся задняя стенка входит в середину салона, а я стояла рядом с этим. Вы представляете, что я ощущала? Не могу передать. Треугольник возле меня вот так остался где-то, на полпальца. Я окаменела вся, все выскакивает. Салон переклонился на одну сторону. Я выскочила. Парень мне, помог. Сильный удар был, шапка в одну сторону отлетела, дипломат во вторую сторону. И вывел меня. Я минут 10 стояла. Не могла, помолилась. И потом, смотрю, время уже на работу, я опаздываю. Я вызвала такси, поехала на работу. Рассказала всем вот этот уникальный случай. Благодарю Тебя, Иисус, Господь Бог, за такое дивное, чудное дело. Представляете, я бы могла, и мы могли бы и разбиться, и вот этот треугольник, он бы меня пронзил всю насквозь. Я этот случай запомню до кончины дней моих. А теперь я хочу поблагодарить наших пастырей, Виталиночку, Сергея Витальевича и Мирослава Анатольевича за то, что они протягивают руку помощи, помогают моей дочери Татьяне во всех случаях и проявляют интерес, опрашивают и совершают дивные дела тоже. Господи, они служат Богу. Ведь лидер наш, Мирослав Анатольевич, где бы Татьяну не видел, на рынке или где-нибудь, где она не идет, он обязательно подойдет и скажет: как твои дела, обнимет, помолится и поможет словом или делом. Большое спасибо, время ограничено, большое спасибо всем пастырам, Виталиночке за помощь, которую она оказывает. Это очень потрясающе. Мирославу Анатольевичу и Сергею Витальевичу, которые помогают, очень милосердие проявляют и совершают дивные дела, как Иисус совершал, и они так делают, помогают всем болящим, попавшим в беду. Слава Иисусу отныне вовеки! Воспоем и вечную славу на небо, и будем петь Ему вечная хвала. Господи, Ты спасен, Господи, Ты крещен, в Господе моем. Слава Богу. Аллилуйя. Добрый день, дорогие. Вы знаете, тетя Люба вспоминала то, что произошло с ней давно, и меня почему-то Бог тоже вчера побудил вспомнить и засвидетельствовать о том, что было давно уже, еще даже до того, как я пришла к Господу. Вы знаете, я начала Бога искать, когда я лежала после родов первого ребенка в больнице. Тогда так получилось, что чуть не погибли и я, и он, но, слава Богу, вот Бог нас спас. И пока я лежала месяц потом в больнице после этого, я начала читать книжку «Мастера Маргарита», которую многие вообще христиане считают бесовской, да? Вы знаете это. Но я тогда еще Бога не знала, я вообще не знала о нем ничего, я только закончила университет. И вот эта книжка, вы знаете, она меня настолько поразила. Я выбирала из всей книжки те главы, там, где описывался Иисус Христос, Иешуа. И я тогда вот впервые к Нему обратилась и сказала: Иисус, я так хочу Тебя узнать.
Иешуа даже, не Иисус, Иешуа, я так хочу тебя узнать. И я перечитывала их по несколько раз. Меня настолько это тронуло. И потом были вот долгие годы до того момента, когда я его таки нашла. Ну и это был один из таких моментов, когда Господь прикоснулся ко мне и к моему сыну. Хотя я тоже тогда еще это не поняла в полной мере. Мы поехали, тогда жили в Луганске, из Луганска поехали в гости к моей сестре в Вапнярку, в Винницкую область. Это такой маленький городок, поселок городского типа. И они военнослужащие, мы жили там непосредственно в воинской части, в военном городке. И так получилось, что мой маленький сын, ему тогда было 3 годика, он очень серьезно заболел. А городок закрытый, это были как раз праздники майские, все везде закрыто, не было возможности вообще обратиться к врачу, вот никакой. То есть если куда-то ехать далеко, у нас не было возможности, муж меня привез на машине и уехал, мы были там одни с ребенком у сестры, как бы лекарств не было под рукой, в общем ничего не было, была просто безысходная ситуация. И все, что я смогла, это я отправила телеграмму своим родителям, тогда еще были телеграммы, тогда же телефонов мобильных не было, мы не могли связаться. Мы только я отправила телеграмму своим родителям, срочно приезжайте, и все. Вот. И дело близилось к ночи, у сына температура была 39, у него был очень сильный кашель, он просто задыхался. И я могла ему дать только там какой-то аспирин, который ему не помогал, и больше ничего не было вообще. И вот в такой ситуации все, что у меня было, это, наверное, обратиться к Богу. Это была такая спонтанная молитва, я не понимала, к кому я обращаюсь. Вот. Но это было к Нему воззвание. И я взяла своего сына, обняла в кровати, и вот в этот момент я просто почувствовала, как Господь просто прикоснулся через меня к Нему. Я это настолько тогда точно поняла, что это именно сверхъестественная сила, откуда-то сверху, как будто через меня, через голову, просто горячая волна начала течь через мой организм, так по руке к моему сыну. И вы знаете, очень быстро он успокоился, перестал кашлять, заснул. И самое главное, что утром, когда мы проснулись, у него не было вообще ничего, ни температуры, ни кашля. И когда вечером уже приехали мои перепуганные родители, оказалось, что сын здоров, у нас все хорошо, и, в общем, никаких нету тревог. И вы знаете, что, хочу сказать, что Бог действительно очень любит всех. Мы, христиане, мы его уже познали, но он любит всех людей. И он ищет каждого человека, он прикасается к каждому человеку, независимо от того, знаем мы уже Бога или еще на пути к этому. И мы сегодня поднимали знамена со звездами. Это знамена наследников Божьих, детей Божьих. Как Бог сказал Аврааму, что у тебя будет наследников, как звезд на небе. Вот это именно такое значение у этих флагов. И красный флаг с звездами. Мы через кровь Иисуса Христа, мы все наследники Божьи. Поэтому я вас призываю, давайте мы будем любить друг друга, и не только друг друга, но и тех людей, которые сейчас в миру, и которые еще ищут Богу, чтобы мы несли им любовь в первую очередь Божью показывали. Аминь. Спасибо. Здравствуйте, драгоценные. Имя мое Юра. Знаете, нужно быть очень внимательным к голосу к Бога, потому что Он шепчет, Он не кричит. И я наблюдаю, что происходит, и я делаю выводы о том, что Бог уже многократно проговорил кое-что, то, что сейчас будет звучать. То есть не стечение обстоятельств, но Божий замысел о том, что свидетельств у нас сегодня меньше, что Любовь Дмитриевна, которая очень богата на слова, сегодня очень сжато говорила, а я завершающий. Я использую по максимуму все, что сейчас имею, то время. Поэтому хочу засвидетельствовать о таких вещах. Сегодня прославление было в таком особом духе. Шаровые молнии летали по залу. Кто-то видел? Я видел. Поэтому мое такое свидетельство. Есть вещи, которые объяснить человеку сложно, но Богу это все ясно. И поэтому, когда звучат какие-то просьбы, наши призывы, и мы ждем помощи из какой-то одной стороны, это, знаете, как ожидаемо, слишком ожидаемо для Бога. Это как кто знает его уже пути, его мысли. Нет, Он работает очень аккуратно и проверяет нашу веру.
Поэтому вот произошла вот такая вот вещь. Это недели 2 назад случилось. Человек-служитель, я не буду называть имен, ну, что Бог знает, о таком речь. В общем, попросил меня о помощи. Попросил, но помощь, опять же, ну что такое помощь? Слишком мало. В общем, в полноте помощь была, поэтому я так старался максимально человеку быть полезным. И слово за слово моя помощь переросла в разговор. Этот человек был не один, он был со своим коллегой. И в этот момент коллеге на телефон поступил вызов. После разговора, я смотрю, человек в лице поменялся, интонация такая, у голоса тоже. И я понимаю, не просто так. То есть мой интерес о том, что случилось, оказалось, что внук этой коллеги попал в больницу с ковидом. То есть все понимают, что ковид это кислородное голодание, это удушье, и там сроки жизни человека очень короткие, они могут буквально там... А это ребенок маленький ребенок. И я, опять же, Бог прошептал, давайте помолимся, потому что неспроста мы здесь собрались, и как бы ты ж... То есть кто смотрит мои свидетельства, понимает, слушайте, наверное, Божий сын точно, муж по сердцу, потому что там, где уже другие, наверное, исчезли, я еще живее всех живых благодаря Отцу. Да, поэтому я понимаю, и человек захотел помолиться, а я перехватил инициативу, говорю, давайте я сделаю. Вот побуждение такое. Я не помню, о чем речь была. И каким образом происходила молитва, и какое слово вышло, но когда через неделю меня повстречали, мне захотели поделиться результатами. Результатов-то я не знал, это, как знаете, если ты к чему-то прилеплен, то не будет результата, нужно быть вольным в своем решении. И вот я в этом вольном решении высвободил слово молитвы, и человек через неделю встречает и говорит, вы знаете, что произошло? Я говорю, что же произошло? Через сутки после этого ребенка уже выписали. Но та, которая получила звонок, не поверила, сказала о том, что это врачи хорошие, клиника хорошая. Пускай говорит. Она говорит, а я знаю, поэтому знаю неспроста. Поэтому я увидел в сегодняшнем дне, что очень много вещей, я увидел лица тех людей, которых некоторое время не видел, я увидел дух болезни. И поэтому Бог меня побудил помолиться сейчас за тех, кто сейчас в скорби, кто сейчас болеет, кто немощный. Хороший один человек несколько дней назад сказал о том, что помощь, которую ожидаешь, не получают. Так если бы вы знали, какая Божья помощь, вы бы ее сейчас бы и приняли. Поэтому открывайте ваши двери. Кавалерия идет Божья. Поэтому я прошу вашей поддержки, и пускай сейчас кто знает меня, и кто знает, что со мной происходило, те свидетельства, пускай они меня поддержат, потому что сейчас будет явиться Божья слава и чудо Его.